Вот здесь вот такой дремучий лес. Километра 2 или 3 пришлось по лесу проехать, чтобы найти дрова. Здесь уже вот кто-то пилил. Я как бы их остатки собрал. И валежника немного напилил. А еду сегодня на один прудок. В планах вообще не было у меня. Но кое-что меня заставило. По приезду на этот пруд расскажу. Вот этот прудок, на котором сегодня я буду отдыхать, так сказать. Буду рыбачить, кружки ставить. Ну, надо сперва живца наловить, чтобы их поставить. Блин, красота здесь, конечно. Поеду вот туда на берег, там встану и там уже расскажу, почему я сегодня сюда приехал. Все, прибыл на место. Сейчас расскажу ситуацию свою сегодняшнюю. С утра ездил на разведку. Ну, по металлокопу. Но дело не в этом. Не в металле. И как бы давно не был на этом прудке. Заехал посмотреть. У меня с собой был спиннинг. Ну и что? Вот здесь буквально первый заброс. Поклевка. Тащу. Увидел только хвост зубастый. Ну, щука была. И все. И дзынь. У меня поводка не было на спиннинге. Леска простая. Перекусила. Ну, что я делаю? Все свои планы меняю. Вообще хотел в другое место с ночевкой ехать на металлокоп. Еду домой. Беру, короче, удочку. Лодку. Кружки. Ну и, в общем, раз рыба мне сделала вызов, я приехал сюда и буду пытаться ее побороть. Ну, даже если ничего не поймаю, буду ночевать, в общем. Просто балдеть. Мне здесь очень нравится. Сейчас надо в первую очередь живца наловить. Аисты полетели. Что-то у меня живцом пока не получается. Один раз, правда, подсек, у меня леска почему-то порвалась. Кое-как достал. Вот такой первый живец. Но это щеклея, блин. Она быстро дохнет. Вот такой вот чебачок попался. Можно сказать, даже съедобный. Но только насадил хлеб. Я на опарыш рыбачил. И поклевки поперли. Это уже зачетная наживка. 3 живцов всего поймал еще. Что-то надо на червя попробовать, что ли. Этот еще больше. Нормальный живец вообще. Смотрите, какая луна сегодня большая. Ночь вообще будет светлая.
полнолуние. Красотища, вот не могу, повторяться буду, но до того тут красиво. Вон там, на том берегу, он белое виднеется. Это похоже, как он называется, схрон. Ну, охотники, когда на уток прячутся. По водоему дымка, но это туман. Пошел. Солнце уже садится. Я вот думаю, надо, наверное, лодку накачать. Живцов у меня там, я не помню, 6 или 7, или, в общем, что-то так. Поставить сколько есть. Еще половлю, посижу. По мере, короче, подхода живцов буду выплывать, ставить. Люди с каждым днем все ленивее и ленивее становятся. Раньше тоже смотрел все с электронасосами, кто качает, думаю, да что вам трудно что ли, руками. Вот сам пришел к этому. Короче, надуваю свое желтое корыто. Эту лодку я так называю. Она у меня для небольших плаваний. Сегодня как раз такое будет плавание. Все, накачал свое корыто. Закидываю снасти. И плыву он к тому берегу. Там коряжники. Поставлю там. А потом, если будет еще живец, прям недалеко здесь поставлю. Раз на спиннинг она тут пыталась попасться. Точно ловил где-то 6 или 7. Сетка тут большая ячея. Осталось 3. Самые вот крупные. И вот щеклия, который я сказал, что она долго не живет в неволе, так сказать. Ну ладно, 3 поставлю. Вот так 3 штуки в ряд выстроил. Туман все сильнее, сильнее. Ну, в общем, плыву к берегу. Буду разжигать костер. Пытаться еще живца поймать. Но уже не в сетку ложить, а в ведро. Костерок горит. Пруд рядом. Удочки. Погодка отличная. Такая вот лунища. Что еще надо? Ну, рыбы можно, конечно. Я один на этом водоеме остался. Справа там стояли. Ну, так они. На удочке рыбачили. В общем, что я думаю? Сейчас вот у меня угли нажгутся. Буду готовить блюдо из своих продуктов огородных. Прошлась тут, похоже, щука. 3 всплеска было у берега. Ловила, видимо, мелочевку. И этой мелочевки сейчас не стало. Попряталась, видимо. На удочку вообще молчание. Сбрякал у меня, короче, колокольчик на закидушке. Подбежал, понять не могу. Сажусь, опять сбрякал. А потом приметил. Это мыши летучие, короче. Над водой летает, крыльями, видимо, задевают. Андатор тут мимо меня проплывал, а еще светло было. Живет водоем, живет. Короче, 2 живцов я поймал. Правда, 1 ёрш. Он, скорее всего, тоже сдохнет в ведре. И чебачок. Вот сейчас, если еще одного поймаю,
то поплыву, выставлю. Вот так вот. Время 1 час. От Луны светло. На противоположной стороне, где заход солнца, оно вроде бы село, но там тоже все видно. Сейчас покажу. Вот это. С той стороны Луна, противоположно солнце. Тоже все видно. Ни фонариков, ничего не надо. Белые ночи. Обожаю ездить в места, где связь не берет. Никто не тревожит. Ну, вспомнил, что мне надо позвонить. Короче, пошел. Уже почти все поле перешел. Не знаю, сейчас выйду вот там на дорогу. Если дерево будет какое-то подходявое, может, залезу. До дороги нашел центральной. Связь появилась, 2 деления. Дозвонился, ладно. Хоть на дерево лезть не пришлось, как обычно делаю. Иду, короче, на место стоянки. Сейчас буду готовить вкуснотищу, думаю. Сегодня решил заморочиться. Будет у меня вечернее, точнее ночное уже, блюдо из своих продуктов. Баклажанчики, помидорчики. Это свои, это еще покупной. Картошка, ну, тоже своя. Сало в морозилке лежало уже неизвестно сколько. Лук. Колбаса покупная. Чеснок. Это что, петруха. Укроп. А огурцы-то зачем? Огурцы я вообще не планировал. Выкидываем их. Все это будет делаться в фольге. На шампурах. Начинаем. Так, баклажаны откладываю. В общем, укроп, петрушку, чеснок, лук. Все надо перешинковать, измельчить в тарелку. Потом покажу, что еще сделать с ним. Чеснок тоже туда. Сейчас что делаем? Вот этой ложкой. Обязательно вот этой. Это все хорошо протираем, так сказать. Чтоб сок дало. Ну а дальше все просто. Нарезаем баклажаны. Нарезаем картошку. Помидор. Сало. Посмотрим. Если сала не хватит, то колбасу, ну, думаю, наверное, хватит. Берем шампур. Раз. Два. Вот один сделал. Вижу, что сала не хватит на картошку, но в картошку обязательно оно нужно. Короче, сейчас... Да где оно? А, вот же. Сейчас колбасу сюда порежу. Все, нашпиговал. Вот так вот красиво все получилось. Единственное, как обычно, забыл помидорки. Для чего взял? Тоже их хотел порезать. И вот здесь вот. Ну, сейчас, наверное, покромсаю в этот соус. И оконцовочка вот такая. Беру фольгу. Обожаю в фольге делать. Ничего не скапывает, ничего не... Ну, короче, все вкусовые остаются. Так. В общем, такую форму сделали. И вот это накладываем. Единственное, у меня фольги мало. Не знаю. Сейчас посмотрю, заверну в один слой. Если будет оставаться, еще подзаверну, потому что вылиться может. Да, надо еще. Ну, в общем, в таком плане. Картошку с салом, это уже 100%. Отлично получается на зимней рыбалке. Кто смотрел, я-то делал. Да, картофан тоже добавляем, так сказать, эту приправу.
Конечно, равномернее надо, но думаю, по мере готовности оно все распределится. Фольги, можно сказать, притирочку хватило. Лучше бы, конечно, побольше. На будущее надо брать с запасом. Вот такие вот блестящие сосиски получились. Сейчас немножко догорит. И тут пропитается этим. Буду готовить. Все отлично. Лучше всяких покупных углей. Жар капитальный. Так. Ну, с баклажанами не знаю, сколько готовить. Мне кажется, быстро. Картошку точно на минут 20. 30 даже. Ну, картошку проще проверить. Надавилась и мягкая. Снимаешь. Ну, минут, наверное, 25 прошло. Думаю, вот эти, где баклажаны, должно сготовиться. Шкварчало вообще замечательно. О. Так. Как попробовать-то? У меня ложка есть. Ну, блин. Да, готово. Может, кто-то скажет, кожуру на баклажанов убирать. Нормально, мне и так пойдет. Одну порцию я выложил. Вообще вкуснятина. Эту отложу в сторонку. Картошка, она все равно долго будет готовиться. Сгоняю, короче, поставлю. Ну, 2 живца поймал. Жерлички. Чтобы шансы увеличить. Эту щуку поймать, которая меня заманила сюда. Да ну нафиг, короче, припарковался. Только отплыл метров 10. Понял, такой туман. Хрен что увидишь. Назад приплыть. Это пускай пруд небольшой, но все равно. Сейчас, короче, раз шашлык у меня готовится, сейчас доготовлю его. Накидаю дров побольше. Дров у меня много, чтобы горело. Также начну отплывать, посмотрю, если видно, то нормально поставлю этих 2 живцов. Нет, значит, насрать. Достал второй шампур, так сказать, с мангала. Этот доготовился еще лучше. Тот все-таки сыроват был. Хотя я его ел, казалось нормально. Это вообще замечательно. С картошкой, которую сделал, жара, видимо, мало. Он еще не доготовился, я его уже туда вот, прям в угли запихнул. В общем, ситуация какая. Будем сейчас кушать. Я так думаю, через час-полтора рассветет. Хочу спиннинг собрать. И пойти... не пойти, на лодке я хочу проплыть этот прудок, поспиннинговать. Кружки я уже думаю не пойду ставить. Ну, 3 поставил, ладно. Там 2 живца есть. Ну, 1 ёршик. Он, в принципе, не живец уже. Думаю, налима тут нету. Хотя как-то на кильку даже с другом зимой ловили налима. Ну, в общем, вот так думаю. Все, картошечка подоспела. Я ее обожаю. С малосольными огурчиками. В общем, кресло поставил свое. Вообще сел. Шикардос. Дров накидал в костер. Полчасика, часок подремлю. А потом дальше в бой. Ночью все-таки не поленился. 2 раза выплывал, искал кружок потерянный. Но по-любому рыба его куда-то утащила. И под утро уснул.
в этом кресле. Спалось так хорошо, пока солнышко вот это яркое не вылезло, не разбудило меня, жара стала. Сейчас что думаю, какие планы? Посижу с удочкой, перезакину ее, естественно, там, наверное, сожрали все. И попозже снова поплыву искать. Не могла же его щука утопить. Вон, я вижу, 2 стоят моих. 3-го не видать. Попробую сплавать туда вообще вдаль. Ночью не плавал. Ну и по берегу везде пройдусь. Может, куда-нибудь под корни ушла. Утянула его. Пока я утром спал, кто-то умудрился икры отложить на поплывок. И кто это, интересно? Короче, пью кофе и поплыл кружок искать. Нормально, кошка будет рада такой рыбе. Ух ты. Нормальный. Вот такой вот. Это вообще чебачок или что, я не пойму. Красноперка какая-то. Опа. Сошла. Ну, мелочь поперла. Да блин. Ты что так зацепилась-то, а? Не выживешь ведь. Сплавал, короче, поискал кружок. Нифига не нашел. Вроде бы даже весь пруд оплыл. Единственное, там вот типа камыши. Надо в них посмотреть будет. Но это попозже. Домой вообще неохота. Сейчас посижу, мелочь половлю. Вон, поплавок таскает. Благо она здесь одна за одной клюет. Ну так буду ловить, отпускать. Что там, может, кошкам покрупней. Вот так вот. Хотел меня покусать овод. Я его, короче, поймал и на крючок. Ох ты, потащила-то как. Красавцы. Ну вот такие экземпляры, наверное, буду брать. Насушу их. Вкуснотища будет. Оття. Зачетные чебачки. Смотрим. Онлайн как тут клюет. Вот закинул. Ждем несколько секунд. Поперло. Вот так вот. Учебный водоем, ему.
Короче, уже 5-я попытка. Оплываю этот пруд. Не нашел я жерличку свою, кружок. Вот эти 2 стоят, я их даже еще не проверял. Ну, ночью проверял, утром нет. Сейчас хочу доплыть вон до того скоротка, если правильно называю. Охотники, надеюсь, не обидятся, если неправильно. Посмотреть, что там. Нет, я не угадал. Это не охотники сделали. Это место отдыха, видимо, колхозников, так сказать. Там на поле я видел какую-то непонятную штуку. Но сейчас я, кажется, понял, что это было. Вот здесь шланг закопан. Вот идет водоем. В общем, для полива это сделано. Там вон сеточка, видимо, чтобы грязь не засасывала. Для полива полей сделано. А здесь они отдыхают. Кстати, место стоянки здесь тоже замечательное. В следующий раз, если поеду, наверное, осенью. Можно сюда заехать. Тут постоять. Здесь вот спиннинг мы обычно кидаем. В этот раз у меня со спиннингом опять незадача. Все взял, спиннинг взял, блесна взял, а катушку нет. Ну, наверное, на этой ноте буду прощаться. Сейчас кружки сниму. Ну, я еще посижу. Чебачка половлю. В общем, всем пока. Подписывайтесь, кто не подписан. Ставьте лайки, дизлайки. Пишите комментарии обязательно. Всем отвечу. Вот этот кружок был весь размотан. Смотал сейчас. Но наживки нету. Хитрая щука. Опять меня обманула.